Здравствуйте. Вот хочу рассказать, как я своими руками стараюсь сделать камин. Вот такое вот чудо. Делаю первый раз себе. Сначала все должно было быть без топки. Хотели сделать камин просто как декоративный. Выгнали вот эту вот тумбу. После чего узнали, что есть вот такие топки, которыми можно еще и отапливать комнаты. У меня их будет там 3. Ну и плюс вот это каминная. Поэтому уже убирать вот эту тумбу не хотели. Поставили сверху. Сюда вот будет у нас заходить воздух. Уже зимой было проверено. Туда заходит воздух. Вот сюда оно вот вокруг топки. Воздух нагревается. Тут все будет зашито вот возле профиля гипсокартоном. Параллельно утепленный с середины, чтобы гипсокартон не повредить. Тут вот алюминиевый лист, потому как за зиму гипсокартон посыпался. Вон туда идет. Зимой уже испробовали, очень хорошо работает. Воздух тянет, тяга очень большая, греет хорошо. Комната без потолков, без ничего, везде дыры, но было зимой тепло. Вон окна сделаны в одну комнату, там будет в кухню, и там еще есть одна дальняя комната. Грело все 3 комнаты, даже 4 отлично. Тут вот эти вот тумбы, надеюсь, вот такой плиткой тоже заложить. Это все со временем. Делал все сам. Не знал, как оно делается, так что может что не так, но меня все устраивает. Отапливает отлично. Дальше вон там будет второй этаж. Попозже покажу. Там будет идти труба, тоже надеюсь, чтобы чуть-чуть отапливала. Будет видно, как она. Вот такое вот чудо, недорогое. Все работает. Ничем я его не закреплял. Как стоит, так и стоит. Никуда он не девается. Тут вот вниз еще пол будет. Закроется все красиво. Там все протирается. Плитка моется хорошо. Потому что переживал, что замазал, заляпал. Все нормально отмывается. Будет чисто. Может, попозже покажу, как это все будет. Спасибо за внимание. Смотрите следующее видео. Пошел я наверх снимать его. Спасибо.